Рекламно-информационная программа. «Комсомольская правда» и компания «Супротек» представляют. Программа «Мой автомобиль». Вот так работает двигатель внутреннего сгорания. Вот так звучит двигатель, в котором сгорание стремится стать внешним, не внутренним. Ну, вообще, это условный двигатель. Я взял первые попавшиеся записи из интернета, и на мой дилетантский слух, да, какая-то разница есть. Не должна машина так звучать. Вроде бы, все так говорят. А почему она так звучит? Черт его знает. Может, там приводные ролики приехали, а может, поршня просится наружу. Короче, прислушиваемся к двигателю в этой программе. Правильно ли он стучит? Прислушаемся в таком составе. Я Дмитрий Делинский. И я Кирилл Манжула. А вместе с нами Сергей Соловьев, ведущий технический консультант компании «Супротек». Сергей, доброе утро. Привет. Доброе утро. И Михаил Косой, директор учебного центра компании «Супротек». Михаил, здравствуйте. Добрый день, добрый день. У меня припасен еще один синхрон, но мы его послушаем как-нибудь попозже, чуть-чуть. Сегодня ты просто нас решил удивить, поразить, На я что бы сказал. способны наши звукорежиссеры? Креативненький так. Так, вопрос главный. Стоит ли прислушиваться к двигателю обычному человеку? Вот прокладки, которые за рулем. Или это все-таки про автомехаников история? Сереж, Если какой-то посторонний шум Так появился в двигателе, нет, так стоит ли к нам к этому прислушиваться? конечно, обязательно, потому что вы же ездите на машине. Я отличу постороннее от непостороннего, потому что, вот я сел за руль, урчит Да, как-то. да. Вот. Я сел за руль через полгода, он урчит как-то. Я сел за руль через 15 лет, он как-то урчит. И чё? Нет, обычно привыкает к тому, как двигатель урчит. Но даже если купили не новую машину, он все равно слушает постоянно двигатель, он дыр-дыр-дыр как-то работает, как холодильник. И тут вдруг к нему примешался какой-то звук. Да, стук-стук-стук, или пик-пик-пик, или ёрс-ёрс-ёрс. И получается, что откуда он взялся, этот стук? Если появился какой-то стук, это вибрация. Вибрация появляется из-за того, что износились какие-то трущиеся пары в этом самом двигателе. И они начинают стучать, постукивать. Стуков может быть много, с какими-то из них можно ездить. И внукам еще с этим стуком машина достанется. А какие-то могут очень быстро привести к капитальному ремонту, если ничего не делать, а так и дальше и кататься. Здесь нужно разбираться. Конечно, оптимальный вариант – это ехать на диагностику и сказать: здрасте, у меня там что-то стучит. Да, тебе говорят... Капиталка. Это нормальная ситуация. Поэтому должен быть свой мастер проверенный, который послушает и скажет: да не, еще можно там покататься до лета. Там Это ж не просто мастер, это ж моторист должен быть. Моторист, да, нормальный моторист, Днем он с огнем. сразу скажет. Да не, есть ребята сейчас, и уже молодое поколение подросло, которое разбирается. Слушайте, я лет 5 назад видел приложение для мобильного телефона, которое кладешь на движок, и оно по вибрации и по звуку выдает тебе диагноз. Да, есть такие. Работает? Не пробовал. Просто вибрация у каждого стука, она своя. Ты меня прямо заинтриговал. Клапана стучат, одна вибрация, там шатунный стук, это другая вибрация. И если собрать базу данных всех этих вибраций, то из них можно сделать такую базу диагностическую, что она будет по вибрации определять. Конечно, точность там плюс-минус, но все равно угадает. На слух же тоже слышат вибрацию ту же самую. Если они слышат: такая вибрация только там у клапанов, или такая вибрация у шатунный стук, или там перекладка поршней идет. Могу коротко, методически, давай. Дмитрий, ответить на ваш вопрос по поводу того, что вот я сейчас сел, через 5 лет сел, через 15, а он все бурчит. Значит, посторонним звуком ненужным является тот, которого раньше не было, а потом он появился. Для того, чтобы произвести это развлечение, необходимо засечь нормальное состояние вашего автомобиля, пока он еще вас не беспокоит. О, Господи. И послушать ваш двигатель, хотя бы разочек при открытом капоте. Мы с трудом запоминаем вот тот огромный объем информации, который сваливается на нас. Мы не помним, как звучал двигатель 5 лет назад. Тогда есть второй момент. Это когда вы начали внезапно вдруг прислушиваться к двигателю. Вот что-то вас дернуло, что-то чуть-чуть щелкнуло внутри, что странно он запустился, а что-то он как-то раньше не делал. И вот тогда надо в следующий раз прислушаться повнимательнее, потому что это называется проблема, которая начинает беспокоить. Но вот так вот он бурчит, и ладно, и все в порядке. А бывает так, что он бурчит и как-то странно, и как-то вибрирует немножко, когда на светофоре стоишь и в руль этот толчки отдает. И вроде смутно так кажется, что раньше этого не замечал. Вот здесь самое место, где надо реально обеспокоиться. И еще раз повторяю,
повторяю, открыть капот и послушать мотор при запуске. Потому что пока он холодный, зазоры расширены, там все эти звуки и стуки и прочие ненужные ходы и люфты будут слышны гораздо более отчетливо, чем из Слушайте, кабины. но ведь с возрастом автомобиля и двигателя звук все-таки меняется, поскольку износ его никто не отменял. И понятное дело, что как новый двигатель он не будет звучать после 10 лет эксплуатации. И этот звук вполне себе нормальный. Он как бы говорит о том, что мотор еще живой, но он уже не новый. И тут не будешь ли ты постоянно дуть на воду, думая, что это что-то не в порядке. Я сталкивался с таким, я каждый раз прислушиваюсь. Мне показалось, что как-то работает мой двигатель не так. Приезжаю к мастеру, он говорит, а что ты хочешь-то? Двигателю уже 12 лет. Да, живой, нормально работает, все в порядке. Да, не новый. Да, согласен, тоже есть погрешность на это. Здесь мы пытаемся сказать, что какой-то отдельный звук, какое-то тиканье, стук какой-то, скрип какой-то появился, поскрипывание где-то в двигателе, или какие-то глухие какие-то стуки идут из двигателя. Бум, как что ли? Не бум-бум, но побыстрее немножко. Бум-бум-бум-бум. Да, на холостых оборотах. И это может о многом сказать. Просто здесь может быть стук только из-за того, что давление масла упало, а упало оно не из-за того, что износилось там, где стучит, а из-за того, что износился масляный насос, который дает давление. Тогда из-за этого человек должен загореться. А он еще не хватает. Не хватает, чтобы он загорелся. Ага. Давление вроде бы есть, но его не хватает для нормальной смазки. И тут начинают проявляться в некоторых местах из-за нехватки смазки стуки, чиканье какие-то, скрипы какие-то. И вот они именно показывают то, что где-то что-то началось, и именно в этом месте оно и сломается. Здесь уже нужно ехать и смотреть, что происходит. Вот из-за чего причина стука какая, износ самой детали, она уже болтается там, или же какая-то другая деталь не выполняет свои функции, из-за этого застучал именно этот узел. И уже принимать какие-то меры. Потому что дальше будет только хуже. Оно само по себе не выздоровеет. Вернемся к предложению. Лучше 5 раз съездить к мастеру и узнать, что с двигателем все в порядке, чем один раз не доехать и проворонить этот момент, и потом начать расхлебывать. Поэтому, 5 раз по 500 рублей за диагностику гораздо выгоднее, чем один раз прослушать это и пропустить. Так, вернемся к предложению Михаила Косова, директора учебного центра компании «Супротек», открыть капот и завести машину, как бы в 4 руки. Что чисто теоретически мы можем увидеть, разглядеть под капотом в этот момент? Я не знаю, там, трясущийся двигатель. Вот на запуске он делает... А потом он должен спокойно и мягко работать. О чем это говорит? Если он не спокойно и не мягко работает, это может быть разница в компрессии элементарно. Там просто 4 цилиндра, и из них 2 он работает, да, 4-цилиндровый. Мы возьмем самый распространенный. 2 вниз, 2 вверх, 2 вниз, 2 вверх. Если в каком-то компрессии не хватает, то в этом месте немного поменьше идет давление. Следовательно, 2 вниз пошли или 2 вверх пошли, а компрессии не хватает при рабочем ходе особенно. В этом месте будет провал, и эта часть будет приподниматься. Потому что другая будет на рабочем ходу идти с давлением. Маховик уравновешивает, конечно, все эти вибрации, но это видно по движку. А из-за чего так происходит? Почему там один цилиндр может иметь проблемы, а другой не может? Может не иметь, точнее. Здесь уже надо выяснять. Это цилиндропоршневая группа, она отвечает, опять же, плюс прилегание клапанов. Может быть, клапана пропускают, не держат давление, через них уходит компрессия. Опять же, прорывается через колечки износились, овал на цилиндропоршневой группе, эллипс образовался на цилиндрах, через овал уходит. Масло некачественное, не держит гидроплотность маленькая, масло слабенькое, старое, грязное, через него прорывает. И здесь уже надо смотреть другие симптомы, дальше по возрастающей, если расход масла. То есть, если у вас увеличился расход масла, то его пробрасывает сквозь поршневую группу в камеру сгорания, там оно выбрасывается, либо выгорает, либо выбрасывается в камеру, в глушитель. И уже выяснять дальше, что это и как с этим бороться. У меня вот есть лайфхак для тех, кому лень совсем можешь ехать на диагностику из-за мелких там каких-то подозрений. Лайфхак называется 8 800 200 ровно 06 61.
И это телефон, по которому специалисты компании «Супротек» смогут сказать, насколько сильно имеет смысл начинать беспокоиться, если вам что-то показалось. Или посоветуют, с какой стороны прислушаться под капотом, в зависимости от марки вашего автомобиля. Не то чтобы мы ставим диагностику удаленно по телефону на слух автомобилю, но опыт огромный вот у Сергея, у коллег его, которые на этом телефоне работают. И что-то мы можем подсказать реально. Очень часто бывает такое, что можем дать некоторое мнение, даже удаленно. Это позволит вам дальше сориентироваться и принять решение, ехать на эту самую диагностику или нет. Так что это бесплатно из любого региона Российской Федерации. Ну, если уж совсем, то лучше в московские рабочие часы. А в остальном добро пожаловать, чтобы не пропустить ненужный стук. «Комсомольская правда» и компания «Супротек» представляют. Программа «Мой автомобиль». Так, а мы закончили под капоткой вот это вот визуальный осмотр двигателя при запуске на холодную, значит, посмотреть на горячую, как он трясется, не трясется. Я вот, кстати, у Фордов стандартная проблема. Подушка, единственная верхняя подушка, к которой он крепится. Я второй раз к ней приехал. Мастер просто смотрел, сказал: у тебя руль не бьет? Ну, в смысле, вибрации нет? Я говорю: да, вроде пока нет. Говорит: будет. Вот, еще 5-10 и приедем к подушке. Двигатель же может трястись еще и от того, что резинки там лопались. Да. На третьей опоре, которая сверху. Ага. У меня на Фиесте нижнюю оторвало. Нижнюю правую оторвало. Двигатель вот так приподымало и постоянно газ отпускаешь, стук такой. Газ задаешь, его наклоняет. Обалдеть. А не опасно так ездить-то? Ну да, потому что вторую оторвет скоро. Ну вот в том-то и дело. А газ сбрасываешь, он назад становится. Тук. А так смотришь, все на месте. А там вот эта металлическая часть, которая вплавлена в резину, она вместе с ней от резины отходит, тук назад. Веселуха-то какая. До которых на лонжеронах висит 2 и 3 опора сверху. Так, теперь мы выяснили, если будет тук... Ну, там слышно отчетливо, там, ну, никак. Давайте все-таки прислушиваться к тому, что там происходит под капотом. С визуалом закончили, с визуальным осмотром? Да, слушаем. Стуки бывают верхние, нижние стуки. Сверху, которые можно услышать, их отчетливее слышно сверху. И стуки, когда наклоняются, обычно это, как правило, у колеса делают, со стороны, не со стороны коробки, а со стороны передней крышки, со стороны ремня. Если опустить голову к крылу и прислушаться, то можно услышать без проблем нижние стуки, которые шатунные стуки или перекладку поршня, все это можно там без проблем. А сверху что можно услышать? Гидрокомпенсаторы, стук клапанов. А гидрокомпенсаторы у любой машины есть? Нет, не у любой. Там есть системы с гидроками, есть без на пятаках, которые... Сейчас в основной массе муфта ВВТА стоит, которая доводит распредвал. Она тоже от давления работает. Но там регулировка какая-то нужна постоянно. Ну нет, она просто сама по себе работает. И она, когда долго она работает, большой пробег, она очень сильно может начать греметь. Она выполняет свои функции, все нормально, но грохот такой, как будто там цепь, что ли, растянулась. Двигатель с ремнем, с резиновым. Греметь вроде нечему, а грохот стоит наверху. Все разбирают, смотрят, все в порядке. Надо собирает, гремит. А это муфта, это гремит ВВТА. И что, и под замену? Ну да, обычно. Ну, может, как кто-то и перебирает, но я что-то не знаком с этим. Обычно А гидрокомпенсаторы как звучат? Тик-тик-тик-тик-тик. Цокают. Да. Так. Мы, к сожалению, в отличие от Дмитрия, не запасли звуков двигателя из интернета с цоканьем гидрокомпенсаторов, поэтому можем только изображать так. Но они шумят сверху, значит, особенно активно, пока холодные. Это действительно похоже там на тиканье, цоканье. Опять же, не уверены, съездите на диагностику, посмотрите, спросите, но это имеет смысл сделать вовремя, потому что они, гидрокомпенсаторы, не все начинают стучать и цокать одновременно. Это такая штука, которая работает с давлением масла. 2 детальки раздвигаются, внутрь закачивается масло, и когда оно пытается сжать обратно этих 2 деталек, то масло упирается. Если гидрокомпенсатор износился, то это масло выдавливается в зазорчике между плунжером и гильзой, оно вытекает и не держит нужное давление. И поэтому гидрокомпенсатор пробивает под давлением, и вот эти 2 детальки с щелчком упираются друг в друга. И происходит этот самый цок или тик. Это начинается с одной детальки.
Но дальше это может перекинуться на остальные, потому что они все приблизительно там плюс-минус в одних условиях, и поэтому скоро начнут тикать и цокать все другие. Дальше они начнут разбивать потихонечку посадочные гнезда. И если вы вовремя этот сук поймали за хвост и поменяли один гидроконденсатор, то у вас все в порядке. Вы их вставили обратно в гнезда, и все замечательно. Если вы сказали, тикает, вроде ж тянет, что я тут буду дергаться? Потикало, а потом согрелся двигатель, и вроде перестало, потому что расширились детали, и там они удерживают давление получше на горячее. И я буду ездить. Что я попрусь на диагностику, тем более на ремонт, тем более еще куда-то. И когда вы в конце концов до этого ремонта доедете, выяснится, что вам нужно менять уже всю голову от двигателя, потому что новые гидрокомпенсаторы уже в разбитые гнезда не вставишь. Это вот прям такая характерная история, почему не надо откладывать техническую проблему вдаль. А еще тоже такая ситуация, не редкость, нам часто звонят. Поменял масло, началось тиканье, цоканье. Некачественное масло, не подходит этому двигателю. Давление не держит, на старом масле они держали давление, гидроплотности хватало самого масла. Создать достаточную пленку, чтобы все зазоры компенсировать. А на новом масле оно не держится. А составы Супротек решают проблему с гидрокомпенсаторами? Да, это наш конек, очень много к нам обращаются с ними, и практически убитые гидрокомпенсаторы спасаем. И не один? Не один, да. Потому что там, если взять, к примеру, V8, то их там 8. Точнее, это же не 8, а это на каждом кулачке получается, если это по 4 клапана на цилиндр, если еще взять 8 на 4, это математика, это очень сложно. И это очень много гидрокомпенсаторов. Хорошо. 32. Скажем так, это очень дорого. Да, это очень дорого, если такую математику проводить. И если там один разбился, значит, жди, когда следующие придут к логическому завершению. А за счет чего Супротек помогает? Восстанавливает. Он восстанавливает вот именно выработку на цилиндрах, выработку на плунжерах этих гидрокомпенсаторов и удерживает более плотную масляную пленку. И за счет этого восстанавливается функция гидрокомпенсатора, он перестает тикать, следовательно, он начинает правильно работать. Так, а скажите, при неисправном гидрокомпенсаторе что происходит с автомобилем, кроме тикания? Больше ничего. Разбивается потихонечку. Этот узел потихонечку разбивается. Так, и что? Не знаю, тяга теряется, что происходит? Масло жрет? Ничего? Нет, это бесит, и это все равно приведет к замене гидрокомпенсатора или головки целиком, если разобьет посадочное гнездо. От вибрации разобьется. Так, хорошо. В тех двигателях, где нет гидрокомпенсаторов, там стучат клапана, просто потому что... Зазор не выбран. Вот. Да, тепловой зазор там должен быть. Для этого проверяется он щупами, проходной, непроходной щуп. Там на них размер установлен. Для каждого двигателя определенный тепловой зазор на клапанах. И едешь на СТО, или сам мучаешься, и выставляешь зазоры. Они регулируются вручную, выставляются, эти зазоры, и регулировка клапанов. Это регулярно? Там, в зависимости от того, в каком состоянии двигатель, там написано, у кого там раз в 30 тысяч, у кого раз в 50 тысяч проверка зазоров клапанов. Или пока не начнут греметь. Вот прям самое время для того, чтобы не использовать обещанную работу звукорежиссера нашего. Я попросил его немножко поиграться со стуком клапанов, с тем, как они звучат. Это замечательно, Фиат. Господи, жигулевский двигатель. На нем очень хорошо слышно, как гремят клапана. И еще интересно, что стук гидрокомпенсаторов, если вы даете газу, увеличивается давление масла, он может уйти. И вы, в общем, успокоитесь. Ушел там газку побольше или магнитолочку погромче. Клапана стучат все время. Просто увеличивается скорость тикания, и все. Потому что там ничто уже не спасает, только регулировать этот зазор. Так, ладно, у нас есть еще 1,5 минуты до конца этой четверти часа для того, чтобы начать потихоньку спускаться вниз. Ниже. А что может стучать в самом блоке? В самом блоке очень часто люди пугаются, когда начинают перекладывать поршень. Юбкой поршня он начинает биться о стенку цилиндра. И такой глухой удар идет
Из-за этого все думают, ой, все развалилось, это там колено пополам разваливается, или там шатун открутился, отваливается, там все, капитальный ремонт. В общем-то, ничего в этом страшного нету, потому что я по работе очень часто, постоянно сталкивался с перекладкой поршня, потому что визитная карточка компании «Супротек» — это двигатель, работающий без масла. Следовательно, вырабатывалась масляная пленочка на стенке цилиндра, и демпфера не было, и юбка поршня постоянно бум-бум-бум-бум-бум начинала стучать. Но при условии, что поршень алюминиевый, а стенка цилиндра чугунная, он просто утирается, эта юбка притирается и перестает греметь. На масле этого нету, не слышно. Когда там масло заливаешь в двигатель, при нормальной эксплуатации двигателя этого нет, потому что масло демпфирует все эти удары. Когда масла нету, как у нас там на выставках или там мы стояли в качестве рекламных целей, то было отчетливо это слышно. И вот они начинали по очереди греметь, эти все 4 поршня, пока не утирались, не притирались юбки, и перестает, этот стук просто уходит. Ну, а на масле его не слышно. Но если его и на масле слышно, то это говорит о том, что поршень очень сильно гуляет по цилиндру, либо очень большой самое эллипс. время присмотреться к триботехническим составам компании «Супротек», потому что вот на этом стуке мы прям съели не одну собаку. Немножко кровожадно прозвучало, но тем не менее опыт у нас большой борьбы с этим самым стуком в цилиндропоршневой группы, о чем предлагаю поговорить в следующей четверти. Если кому-то трудно дождаться, то можно прямо сейчас позвонить 8 800 200 ровно 0661 или на сайт на наш зайти и посмотреть информацию про эти составчики. Так что оставайтесь с нами до следующего фрагмента. Михаил Косой, директор учебного центра компании «Супротек», и Сергей Соловьев, ведущий технический консультант компании «Супротек». «Комсомольская правда» и компания «Супротек» представляют. Программа «Мой автомобиль». Слушайте, а к нам тут вопрос пришел в тележеньке. Пишет Борис Синицын. Борис, здрасте. Opel Astra 1.8 7 года. Обработано абсолютно все. Лью масло Супротек. Надо добавлять в него еще и присадку. Добавляет еще один подвопрос. И в АКПП тоже. Многие задают этот вопрос. Дело в том, что масло – это масло. Масло Супротек – это просто хорошее, качественное масло. Это не просто. Не просто, не да. просто. С хорошими характеристиками, которые будут прекрасно справляться со своими функциями в любом двигателе. Трибосостав, присадка, да, которую так называют трибосостав, это трибосостав. Функция трибосостава – это восстановление трущихся пар в двигателе, ну или в коробке любых трущихся пар, и удержание более плотного слоя масла на той же самой трущейся пары, потому что трибосостав строит поверхность, и поверхность очень хорошо удерживает масло. А вот какое масло вы будете заливать, и Супротеку все равно вот этой поверхности. Любое масло будет прилипать и будет еще лучше защищать пару от износа. То есть надо добавлять присадку? Да, надо. В масле самой трибосостава нету. В самом масле Супротек трибосостава нет. Ну и тем более в АКПП. Да, а АКПП, да, обработка АКПП замечательно. Уже 20 лет торгуем, 20 лет приводим в порядок. В основной массе это рывки-пинки, это падение масла, это естественный износ коробки. Трибосостав убирает. Падение давления масла, да. Да, падение давления масла. Трибосостав восстанавливает трущиеся пары, восстанавливает насос, устанавливается давление. Коробка начинает корректно работать. Сергей Соловьев, ведущий технический консультант компании «Супротек». Я Дмитрий Делинский. Я Кирилл Манжула. И вместе с нами еще Михаил Косой, директор учебного центра компании «Супротек». Продолжаем, да? Да, Михаил... А вот я хотел, можно, по поводу масла, раз уж мы заговорили, прозвучала вот фраза о том, что масло может быть некачественное и приводить к разным стукам. Это действительно так. Очень рекомендуется после замены масла, особенно если вы поменяли вдруг тип, сорт, значит, производитель, марку и так далее, очень внимательно свой двигатель послушать и приглядеться, присмотреться к тому, как он работает. Потому что даже если на масле в целом написаны одни и те же цифры, там какие-нибудь 5В30, все такое прочее, масла, тем не менее, отличаются друг от друга. Пакетом присадок, который может влиять на плотность этой самой пленки, текучестью, которая дает разницу там в узеньких масляных каналах и так далее и тому подобное. И не все масла, даже с одинаковой маркировкой, одинаково качественно и хорошо подходят вашему автомобилю. Вот если такой момент появились стуки и звуки, то крайне серьезная рекомендация – это не пытаться сэкономить на масле и выкатывать на нем там какой-то срок, а прям досрочно поменять на другой сорт. Вернуться на ваш старый, который вы использовали и который хорошо работал, или поискать какое-то другое решение и так далее. Потому что если масло не так работает в двигателе, как ему положено, или, не дай бог, если вдруг
вы нарвались на какой-то там контрафакт или подделку, то это очень критично. И пока вы будете выкатывать там свои 5, 7, 10 тысяч километров, как бы двигатель можно очень серьезно подсадить. Если при замене масла двигатель начинает работать жестче, заметно, с толчками, с этими самыми стуками, опять же, особенно при запуске, это значит, что идет плохое смазывание. Это значит, что пленка не держит. Идет повышенный износ. Потом вы можете заливать супер хорошее масло, но будет как бы уже немножко поздно. Поэтому можно пускаться там во всякие циферки и тонкости работы этого масла, но вот Дмитрий сказал, что он все равно не запоминает. Поэтому ограничимся одной простой инструкцией. Прислушивайтесь, как работает двигатель после замены масла. Так, Михаил, напомните, что-то мы хотели... Мы хотели сказать следующее, что вот эти вот перекладки поршня становятся слышны, и вот эти удары юбки, о которых Сергей говорил, когда становится недостаточно прочной масляная пленка и достаточно большой зазор, чтобы поршень успел разогнаться, пробить масляную пленку и стукнуться об поверхность цилиндра. Вот тогда появляется стук. Это уже само по себе говорит о том, что зазоры расширенные, потому что если зазоры как бы правильно вымеренные, то поршню там особенно негде шевелиться, такого стука не будет. Если они расширены, то появляется вот этот люфт, место, где поршень успевает разогнаться в поперечном направлении, чтобы этот самый микроударчик нанести. Значит, это свидетельствует об износе, и опять же, том, что масляная пленка не справляется. Поэтому можно, во-первых, думать вот о том, чтобы найти масло получше. Масло получше — это масло, которое дает более прочную пленку при тех же параметрах там вязкостных и так далее и тому подобное. Значит, в первую очередь на это влияет количество синтетической основы в масле, а именно ПАО масел в первую очередь. И вот на это надо смотреть не на надпись на этикетке синтетика или не синтетика, а на количество ПАО в процентах буквально, которое содержится в основе. Это зависит еще от присадок, но этого вообще не разобрать. Снаружи как бы об этом нигде не написано, никакие параметры особенно не прочтешь. А вот количество ПАО можно найти. Я вот напомню, что масло «Комфорт» супротековское, оно содержит 25% синтетики. Реально синтезированных масел, которые имеют прочность пленки там, в 4-5 раз выше, чем гидрокрекинговые масла, даже самые качественные. Это значит, даже если там это не чисто ПАО масло, а подмешано в гидрокрекинг, что пленка все равно становится плотнее. И если там стуки, звуки не очень громкие, только начались, очень часто можно решить этот вопрос чисто за счет масла. Хочу сказать, что сейчас буквально в эти дни начинаем выпуск второй серии нашего масла под названием «Атомиум», которое на 85% состоит из ПАО и эстеров. И в нем 0% гидрокрекинговой основы. Просто 0. Мы как-нибудь отдельно можем про такое масло поговорить. Там у синтетической основы много очень хороших полезных свойств, но вот одно из главнейших — это как раз эта самая прочность масляной пленки. Второй момент — это, конечно, триботехнические составы Супротек, потому что у них основной смысл их деятельности заключается в том, что они восстанавливают то, что износилось и ободралось. И если у вас расширились зазоры, люфтит поршень, и юбкой трется о стенки цилиндра, то эти зазоры можно привести немножко в чувство, а именно сузить их обратно. Смысл действия триботехнического состава в том, что при его наличии в смазке стальные поверхности, чугунные поверхности получают возможность захватывать микрочастицы металла, которые когда-то от них оторвались и дают показатель феррум в анализе, и эти частицы присоединять обратно. И таким образом строится вот эта самая защитная поверхность, металлический защитный слой, который отчасти компенсирует то, что износилось, заращивает там царапины, задиры, точки перекладки поршня и так далее. И вдобавок, когда вы строите такую поверхность из микрометаллических частиц, между ними остается пространство. И за это пространство очень хорошо цепляется масло. Туда проникают масляные микрокапельки, молекулы, за которые цепляются молекулы масла снаружи, и все это вместе позволяет маслу удерживаться на поверхности и не стекать. Ни при простое двигателя, ни при работе двигателя остается эта маленькая тоненькая пленочка, но, тем не менее, она гораздо прочнее, у нее выше площадь покрытия, чем у масла на обычной стальной поверхности, которая была создана там на станке, расточена и потом ободрана, соответственно, поршнем и так далее. И вот за счет этих двух вещей, за счет оптимизации зазоров, если не 100% восстановления, то во всяком случае существенно, и более плотной масляной пленки, все эти перекладки поршней и все эти контакты юбки поршня со стенкой цилиндра, они существенно сокращаются.
продлеваются. И стук уходит, и вибрации уходят, и самое главное, продлевается ресурс. Поэтому наши все эти технологии, они называются ресурсосберегающие. Но если переводить на русский, будет ездить дольше. Вот это Вот я уже так. понимаю. Начинаю возвращаться к нити этого разговора. Значит, стучит поршня, залей масло Супротек, залей триботехнический состав Супротек и дальше послушай, что происходит. Если ничего не поменялось, видимо, машина уже на капремонт. Если что-то поменялось, технология сработала и езжай дальше. Да, и самое главное, что изменения могут быть как в лучшую, так и в худшую сторону. Главное, чтобы они были. Потому что если вы залили первый этап трибосостава, и у вас что-то чуть-чуть ухудшилось, то не надо паниковать. Это была первая таблетка. Как правило, курс лечения – это много таблеточек. Поэтому у нас курс лечения для двигателя минимум 3 этапа. Первый этап вы залили, если есть изменения, значит, сработало. Значит, еще живой двигатель, его еще возможно спасти. Последующий 2 и 3 этап просто восстановят его, и все. Если никаких изменений нету после того, как вы залили первый этап, совсем никаких, как гремело, так и гремит, то это уже мертвому припарке, поэтому... На самом деле история такая, что состав триботехнический, он производит очистку, позволяет выбивать кое-какое там отложение кокс в канавках кольцевых, к ним возвращается подвижность, они начинают прогибаться там, где нужно, и там, где они должны были прогибаться. Все начинает работать правильно, но с расширенными зазорами это может дать там некоторое временное увеличение, там, например, угара масла, стук стал чуть-чуть слышнее. Но второе, что он делает, это обдирает всякие пленки окислов с металлических поверхностей, а также вжатый в эти поверхности масляный шлам или какие-то лаковые отложения и так далее, что приводит к временному увеличению этих самых зазоров. Почему временному? Потому что потом, когда с поверхности трения отодраны все загрязнения, убраны окислы и так далее, начинается процесс этого строительства присоединения металлических частиц. И все это потихонечку восстанавливается уже не какой-нибудь там грязью или лаками, а металлом. И тогда зазоры сужаются. Поэтому, да, временно машина может реагировать, там, чуть-чуть начать чихать или еще что-то. Значит, в этом случае первое, что нужно сделать, это позвонить в компанию Супротек, нам сказать, я применил состав, это было 200 километров назад, и у меня сейчас такие ощущения. Нормально это или нет. Поверьте, у нас колоссальный опыт применения на различных автомобилях. Мы знаем, как реагируют разные типы двигателей и так далее и тому подобное. И в 98% случаев это, все совершенно нормально. Поэтому не надо волноваться. Кроме того, когда вы добавляете трибосостав, вы, кстати, начинаете больше прислушиваться к двигателю, чтобы узнать, сработал он там или нет. Чем раньше. И начинаете слышать то, чего раньше не слышали. Михаил, сейчас прервемся. Михаил Косой, директор учебного центра компании «Супротек», Сергей Соловьев, ведущий технический консультант «Супротек». Рекламно-информационная программа. «Комсомольская правда» и компания «Супротек» представляют. Программа «Мой автомобиль». Слушайте, еще сообщение от слушателя Влада из Петербурга, на чем ездит, не пишет, но пишет такое. Обрабатывал двигатель, достаточно быстрые изменения, начинаешь слышать и чувствовать. Двигатель работает тише, но ушел еще и дребезг в ГРМ. Неожиданно. Я первый раз такое слышу. На станции говорили, что устранить дребезг без замены невозможно. И что интересно, после обработки при некоторых заменах масла состав не использовал. Лязг вернулся, снова залил Супротек Актив, и через несколько сотен километров пробега снова стало тихо. Чем-то другим объяснить такой эффект не могу. Пишет нам Влад из Петербурга. Это что было? Цепь, скорее всего, гремела. Хорошо, а как... Растянутую цепь можно восстановить Супротеком. Нет, здесь так и получилось, что он масло поменял, трибосостав не добавил, лязг вернулся. А когда трибосостав был в масле, то он постоянно работал в этом месте. Растянутую цепь назад не сжать. Так, а что поменялось? Что позволило уйти этому дребезгу? Что трибосостав построил в тех местах, где самые большие вибрации, он построил поверхность и стал удерживать масло. И это масло демпфирует этот лязг. Эти удары, более плотная масляная пленка. Как только он перестал использовать состав, цепь опять все разломала и опять начала греметь. Я хочу заметить, что не как только он перестал использовать состав, а человек пишет, что через несколько замен масла цепь начала греметь. Она начала греметь. А несколько замен масла — это несколько десятков тысяч километров, я хочу сказать.
Поэтому не сразу, когда он перестал использовать трибосостав, а через довольно большой пробег, потому что этот самый слой, который создается, он потихонечку тоже вытирается. Но если это даже 2, 3, 4 замены масла, то это 30 тысяч километров, это у некоторых 3 года езды. То есть это решение проблемы на довольно длинный срок. Цепь гремит не всегда, когда она гремит, это значит, что она уж совсем не попадает на зубчики, а она может немножечко растянуться, понимаете? И это немножечко усиленная масляная пленка в местах соединения вполне себе компенсирует. Так что тут никаких удивлений-то и нет. Михаил Косой, директор учебного центра «Супротек», и Сергей Соловьев, ведущий технический консультант компании «Супротек». Мы продолжаем прислушиваться к тому, что грохочет у нас под капотом. Значит, верхний стук обсудили, средний стук, там, где у нас поршня движется, тоже обсудили, нижний стук. Что там из внизу? области коленвала. Да. Да, там шатунный стук, это именно когда шатуны стучат по шейкам коленвала из-за того, что... что... А что это они начинают стучать? А вырабатываются вкладыши, которые трутся по шейке коленвала, увеличивается зазор, и они начинают в этом месте бум-бум-бум-бум-бум. А это выработка ровная, то есть это не задиры? Нет, не задиры, конечно, это общая износ. выработка. Да, естественный износ, да, потому что, в принципе, постоянно шатун то вверх тянет шейку, то на нее давят сверху, когда вниз опускаются, и получается, опять же, наработка эллипса. Даже при условии, что там постоянное вращение идет, нормального равномерного износа нет. Все равно где-то больше, где-то меньше, и вот в этом эллипсе начинает долбать. И еще, опять же, может начать бить из-за того, что упало давление масла или масло некачественное, маленькая, слабая пленка, потому что шейки коленвала смазываются маслом под давлением. Если некачественное масло не держит давление или насос дает маленькое давление, то масло может не компенсировать вот этот вот зазор, который там находится, и это привести к стуку, он может проявиться. А потом при смене масла на новенькое, да, или там при смене сорта масла, масло более плотное, пленка лучше, и раз стук ушел. Поэтому здесь тоже паниковать не стоит, нужно выяснять и там уже делать вывод, потому что менять вкладыш, если шатунные еще можно поменять, просто скинув поддон, то если менять коренные вкладыши, то здесь весь надо двигатель. Доставать колено, это надо доставать двигатель. Так, слушайте, насчет масла и загрязненности масляных каналов. Для того, чтобы почистить, либо тяжелая химия, либо капиталка. Да нет, просто химия. Потому что даже капиталка, как масляные каналы вычистить, проволочкой туда лезть. Керхером. Керхером современные просто. Ну и, во-первых, грязь налипает очень плотно, да? Это не то, что водичкой там помыл, почистил под давлением. Нужно именно лезть и вычищать. И плюс сейчас у современных автомобилей настолько маленькие масляные каналы, настолько узенькие. Это в Волге проволокой можно было каналы почистить там, да, на 402-м двигателе там без проблем. Проволочину подогнул, да и сидишь, чистишь. То в современном движке, конечно, там даже не продуть их толком. Так, а в этой ситуации Супротек поможет? Да, есть у нас очистители масляной системы. Именно конкретно очиститель масляной системы, который потихонечку, у нас долгоиграющий, долговременная промывка, она заливается на 200 километров пробега. За эти 200 километров она мягко разжижает грязь, которая оседает и на внутренних полостях блока, и в масляных каналах, и потихонечку ее выносят через масло. То есть грязь оседает в теле масла, и вместе с маслом вы ее сольете при замене. Это очень хорошо, кстати, сочетается с триботехническим составом, если надумаете использовать. Трибосостав первый добавляется примерно за 1000 километров до замены масла. На глазок так, плюс-минус 100-200 километров. Ездите эту 1000, и за 200 километров до замены масла добавляете еще промывку. И вот они на пару, трибосостав чистит пары трения, а промывка чистит все остальное, растворяет. Они на пару очень хорошо вместе очищают двигатель, и он становится готовым. Во-первых, он и работает лучше чистый, а во-вторых, становится готов к восстановлению уже на втором этапе, когда вы добавляете второй флакончик триботехнического состава после замены масла. Третий этап, о котором говорил Сергей, он будет оттянут во времени, случится не завтра, не послезавтра, а только со следующей заменой масла. Об этом можно поначалу даже и не задумываться. Слушайте, а вот вкладыш вала почему изнашиваются? Там же постоянно масляная ванная. Они там постоянно бултыхаются в масле. Да, мало того, там масляные каналы, и первое, куда давит насос, он давит через коленвал масло на эти вкладыши. Там даже канавки постоянный масляный клин должен быть. Да, постоянный масляный клин. Но запуск с утра по-сухому,
Ага. Плюс, когда в пробках в перегреве машина стоит на холостых оборотах, минимальное давление масла на холостых оборотах, масляный клин пробивается, нагрузка на вкладыши очень большая. Плюс еще и масло в подогретом двигателе, оно разжижается, оно уже так не держит масляную пленку. То есть гидрокрекинг, он вообще, если температура большая, перегрев, ну или на грани перегрева, то он очень сильно разжижается, и толку от него мало. Если двигатель более или менее свежий, обработать составами Супротек, значит ли это, что вкладыши будут жить вечно? Да. Ну, учитывая возможность этого слоя, который Да, образовался. к примеру, у нас наша машина демонстрационная, да, у нас их много было, и они все умерли своей смертью от того, что сгнил кузов. Но кузов никак на двигатель не действует. Потому что мы никак не могли ничего противопоставить ржавчине, а двигатель и коробка как крутили, так и крутят. Можно было переставить их на другую машину и дальше кататься. Что, собственно, на разборке так и сделали, потому что знакомым на разборку их отгоняли. Но вторая машина еще до сих пор жива, еще не до конца сгнила, поэтому на ней еще кое-как ездить можно. А двигатель крутит, коробка работает. Все благодаря Супротеку. Это при условии, что она 10 лет, да, получается уже, до пандемии, она практически на всех выставках стояла и тарахтела без масла. Двигалась-то она, перемещалась на масле, ее собирали, заливали масло, она ехала. А на выставках и просто в качестве рекламных целей снимался поддон, снималась клапанная крышка, машина заводилась и тарахтела. Сереж, скажи, а слой, образованный уже слой после обработки, он одинаковое количество времени держится на всех деталях двигателя? Ну, например, он будет ходить то же самое количество километров пробега в цилиндропоршневой группе или, там, не знаю, на вкладышах? Да, я понял. Здесь все зависит от того, как инженеры придумали двигатели, какие нагрузки удельные на тех или иных узлах или механизмах. Двигатель вырабатывается быстрее после обработки. Ну, что логично. Там коробка дольше, редуктор еще дольше после обработки. Температуры держится. другие. Да, совершенно верно. Там двигатель от грузовика, там удельные нагрузки гораздо меньше. Хоть тащит он и больше, но при условии площади прилегания детальки к детальке там совсем другая, чем в двигателе от легкового автомобиля. Поэтому чем больше двигатель, чем больше объем у двигателя, тем дольше сохраняется эффект. Соответственно, мототехника, слой живет меньше. Да, очень быстро, потому что на ней гоняет, вот сколько она может из себя выжать, вот столько на ней и гоняет. Вот сколько ручки газа хватает до упора накрутить, столько на нее и крутят. Там она уже там наизнанку бедная выкручивается, но все равно Чем больше энергии вы получаете с единицы веса, тем быстрее этот вес приходит к своему логическому завершению. Поэтому, значит, маленькие движки, они всегда помирают раньше, чем большой паровоз середины 19 века. Я к концу хочу еще раз напомнить: 8 800 200 ровно 0661. Значит, во-первых, можно позвонить, спросить, что вам что-то такое мерещится, кажется, стучит, и нужно ли уже мчаться к механику или еще пока нет. Значит, второе, можно выяснить, не проходит ли у нас где-нибудь каких-нибудь в Супротеке акций скидочных и так далее и тому подобное, или где можно купить Супротек там поблизости к вам. Третье — это сайт Супротек.ру, на котором есть кнопочка интернет-магазина, в котором наши все товары всегда на 10% дешевле, чем в рознице. Ну и любые консультации по поводу того, как восстановить двигатель, как заняться ресурсосбережением, повторю я умное слово, или чтобы ездило подольше, можно по этому номеру телефона выяснить. Так что обращайтесь, пожалуйста. Михаил Косой, директор учебного центра компании «Супротек». Сергей Соловьев, ведущий технический консультант компании «Супротек». Коллеги, спасибо. Пока-пока. Хорошего дня. До свидания, спасибо. ООО «НПТК Супротек». ОГРН 106 784 715 22 73. Город Санкт-Петербург. Финляндский проспект, дом 4, литера. Помещение 14Н 459 460 461, офис 105. Программа «Мой автомобиль».